Пока немножечко заинтригую наших зрителей, и ты расскажи о том, сколько боев ты провел и какие это были бои. Я провел три боя. В первый же день я вышел парой седьмой против апостола. Бой был хороший, соперник уже знал, что со мной делать. И он старался больше контратаковать контр меня. Но в итоге все равно я держал победу. Ну, соперник знал, что делать с Андреем Усенко. А Андрей Усенко знал, что делать соперник? Я знал, что, он будет, я знал, что соперник будет знать, что со мной делать. Поэтому я просто старался вести манеру боя, как, как я обычно. Это был первый бой. Да. Что было во втором Во втором бою я встретился э, с соперником из Львова тоже такой агрессивный соперник тоже хорошие удары чувствуется все красивый бой показали уважение моему сопернику и, нак... и наконец третий бой третий бой я вышел против свиницы тоже я его очень сильно его уважаю бой был хороший красивый достаточно очень такой серьезный могу сказать ну у меня еще я с травмами просто вышел на бой. Вот, теперь с вот травмами. я хочу... Я знаю, что ты дрался с травмой. И расскажи мне, пожалуйста, немножечко поподробнее про этот бой. То есть, по всем законам тебя могли снять. То есть, если бы ты тренеру сказал, что у меня травма, мне тяжело тут никаких вопросов не было бы, и тебя бы сняли. Но в данном случае ты проявил характер. Я не хотел сдаваться. В июне также будет проводиться турнир сильнейших, и тот, кто там выигрывает, тот и летит в Таиланд. Поэтому сейчас я тренируюсь, делаю все, все что возможно в моих руках, и буду отдавать все, чтобы завоевать первое место и полететь на чемпионат мира, который будет проводиться в Бангкоке. Ну, я могу только пожелать тебе удачи. Я знаю твой характер, я знаю твою упрямость, упертость в самом лучшем его, в самом лучшем значении этого слова. Хочется пожелать, чтобы ты без травм выступил на этом турнире, завоевал первое место и чтобы тебе тоже подарили путевку на поездку на этот чемпионат. Это моя цель. Это моя мечта. Я очень сильно и долго мечтаю, чтобы полететь в Таиланд, чтобы увидеть это все своими глазами, чтобы вместе встретиться с плечом к плечу к тайцами, чтобы с ними в итоге войти в схватку, чтобы с ними вместе тренироваться. Для этого я и тренируюсь, чтобы свою мечту воплотить в реальность. Пусть так и будет.